силами рабочих этой шахты значит, началась, началась ликвидация очага возгорания по прибытию бойцов военно-спасательного отряда значит, начались работы по локализации очага пожара значит, были выполнены работы по демонтажу крепления металлического извлечении плитки ПЗ Значит, для того, чтобы локализовать очаг, чтобы он не распространялся. За очагом пожара рабочих в шахте не было. Значит, все люди, которые работали на данный момент в шахте, они были до очага пожара. То есть никакой угрозы для жизни рабочих не было. Значит, работало в этом направлении два. Два отряда значит, горноспасателей, и в 11 часов было полностью значит, ликвидировано очаг пожара. И продолжалось наблюдение за тем, чтобы не было дальше распространения. На данный момент времени на шахте создана комиссия по расследованию причины происходящего возгорания значит, забутовочного материала металлической крепи.